такие вот посиделки у нас происходят по пятницам в Интерио. Сидим, пьем пиво, курим кальян, едим шашлык, как бы развлекаемся. Меня всегда встречают с кальяном. Такие посиделки. Вот он постоянно у меня хочет отнять его. Но я его быстро развожу и приземляю. Учитывая, что это GoPro его. Он меня качественно приземляет. Можно 3. Так, ну что там, Как дела? Нормально, как твои. Молчаливый Макс приехал. Вы еще не расстались? Нормально все? Макс, где ты эту девочку зацепил? Скажи мне, пожалуйста. Гродно. В Гродно? Ты ее привез сюда, да? Выходит так. Из Гродно, да? Красавчик. Как вам Петербург? Вам еще Максим не надоел? Все хорошо? Ну ладно. А вы ему не надоели? Не знаю, Дальнейшие планы на выходные. Я думал кофе попить. А? Кофе попить думаю. В субботу, да? А чай в воскресенье, да? Думаю, да. Ну или наоборот. Да? Вообще я на компьютер. Юшенька, готова к блуднику в эти выходные? Не знаю. К позитивному. Там расписание все У пока. меня есть уже расписание, да. Будем снимать, как мы катаемся? На твоей машине. Нет, я не буду пока объявлять. Будет все пока сюрприз. Да он уже Концепция. заявлен в событии. Да, Что ты рассказываешь? Будет прохладный вечер. Будет, да? Ну и здорово. Ну что, в пятницу можно отдохнуть пока немножко. Да, пока отдыхаем, завтра начинаем работать. Да, с утра доказались. Как вы тут оказались? Скажите мне, пожалуйста. Что вы тут делаете? Мы пришли. Какие пути привели вас в это заведение? Мотоциклетные. Мотоциклетный? Какой у вас мотоцикл? У меня Триумф Retrieval. А вы по зиме часто заходите в байкерские заведения? Да. В последнее время я часто захаживаю в башню. Башня? А ты там живешь рядом? Нет. У меня там приятели просто живут, и они туда ходят. Да живу я в Приморском районе. А, туда, сюда первый раз? Нет? Нет, здесь, наверное, четвертый. Да? Но по лету приезжал. Бухал еще? Не приходилось, ты же рядом живешь. Ну, я думаю, можно. Слушай, ну У меня как... отмазка, ребята. Нас не разведешь. Ну, привет, я Леха. Да, Будем я знакомы. Артем. Я Леха. Здрасте, Каспер. Это Каспер. Вот такие таланты находятся в нашей компании. Здорово. Тут собирают вещи. Расскажи, куда их отправляют, эти вещи. Сейчас вкратце, конечно, мы просто как вот связующее звено между благотворительным проектом «Творим добрые дела» и жителями города, в частности мотоциклистами. Вот мы предложили свою помощь, вернее наши ребята предложили провести такую акцию, ну а мы поддержали их. Соответственно, сейчас посмотрите, сколько мы набрали вещей, которые поедут в Новгородскую область, деревня Акуловка, храм во имя, ну короче, там разберутся. Короче, да. храм. Да, там они разберутся, кому эти вещи Я понял, нужны. проходим. Оп. На, Вам держи, вот это присоединиться к вам. Я тут тоже какие-то кожаные куртки набрал там всякие, которые уже не наши. Всем привет. Привет, а тут пресса пришла, пресса. Привет, всем привет. Я Как вы тут забрались в таком количестве? Будете мероприятие-то делать? В сезоне Нет, следующем. все, закрываемся. Все, проект закрыт. Закрыт. Отъездили Всё. по крепостям. Нет, Все. конечно, По будем. крепостям будете кататься или куда? Нет, по крепостям в этот раз не будем. Нет, мы Не будем. катались? У нас есть 100% Ивангород. 100% Ивангород. Сейчас переговоры ведем. Все-таки западный рубеж, он должен состояться как традиционное мероприятие наше, ежегодное. Вот мы к этому стремимся. А что с ночевкой-то ничего не будет? С ночевками? С ночевкой. С Где ночевкой. где Не с хотите организовать поездку с ночевкой? Ха! Ну, ты не знаешь, что мы ездим, столько с ночевками мы и А, ездим. да? Все, значит, я в следующем году обязательно буду с вами Обязательно. ездить. Кстати, по поводу ночевок, вот люди в основном ездят, уезжают, смотрят это скептически, там, ну, идиоты, остаются с палатками, ночевать, там, это самое, не помыться, не поесть. У нас река, воздух, солнце, а вечером костер, звезды, и когда хорошая компания, Гитара и собираются водка. друзья, гитара, водка, пиво, там, Кальян. Все, кальян, понял тебя, всё, понял. всё. Все, ну я обязательно съезжу и снимем целую передачу. о вашей Следующую поездке. передачу, кстати, надо ехать, потому Всё что будет. все, кто с нами ездит, возвращаются, потому что Ездит еще раз, да? ездит еще раз. Добрая душевная обстановка и все замечательно. Все, здорово. Так и будем рекомендовать. Душевная шарлотка, визитная карточка наших организаторов. Очень вкусно, рекомендую. Я как понимаю, у вас на пробегах она есть, практикуется, да? Да. Не заставлять замерзнуть. Нет. Так, у кого-то упала эта карта
Все. Давай, покажи, да, мне нужно так. Вот сколько притащили за один раз. Смотри на нас, пожалуйста, в эту видеокамеру. Сколько ты притащил? Андрей. Не ты или ты? Притащил кучу стола. Андрей притащил кучу пакетов благотворительных, с кучей шмоток. У нее 38 на конце. Вот такие, блин, новогодние движухи происходят тут. Еще 4 сумки с Пушкина. Куда же без самовара? Эти парни на каждый свой пробег и везде, где только на открытии сезона и закрытие, таскают с собой самовары и постоянно всех угощают чаем. Прямо на мотоцикл, шарлоткой и чаем, да. Вот такие дела. У парня в свой стиль, у парней. Следующая точка — это МОТМ. Алексеевич, его сын Андрюха. Работают в выходные дни. Всем привет. Андрюха оброс. Здорово. Алексей что-то делает. Алексей, что ты делаешь? Я натираю безопасность байкера. Эту штуку, да? Расскажи о ней вкратце. Что это такое? Колокольчик Uncle Ben's называется. Да? Ага. Но это противогримленный его немцы называют. Да? Или колокольчик, отгоняющий злых духов. Его натирать надо, да? Ну, во всех религиях, во всех существовало. Чем противнее звон, тем меньше демонов вокруг тебя. Ага. Тем меньше ты ломаешься. Здорово. Что это за мотоцикл? И что ты с ним делаешь? VTX 1.8. Что ты делаешь с ним? Привожу в бужи. Я понял. Бля, руль прикольный. Вот такая тут атмосфера. Позитивная. Такая, в принципе, всегда. Сейчас наклеечек наберем у них. Отверстие и нарезать резьбу. Пока не смотрели, видите, мы сняли колесо и просто увидели, что у вас в редукторе просто масла нет и сальник порван, поэтому мы как бы на более такие серьезные вещи отвлеклись. Просто я думаю, что сначала нужно мотоцикл технически сделать, а потом наводить фетиш. То есть всякие вот эти стоп-сигналы и все вот это делать. Вот в чем дело. Магазин МОТМ. Где всегда есть резина. Да, где всегда есть все. Где всегда есть все? Почти все. Почти все, да? Тут Харлей моего. Это мотоцикл когда-то что-то побеждал. Да, он на Имисе, я помню, победил когда-то. Мотобратан, тут есть туда-то. Да, пришел ты колокольчик заказывать, ну. Не, я заказал колокольчик и, видно, плохо разбирался тогда еще в английском. Заказал байкерский колокольчик. Пришла целая коробка, и мне пришлось распространять их. Я вычитал все, что про колокольчики известно, и выложил в это в интернете все подробно. И рассказал, как колокольчик, допустим, должен быть подаренный именно другим байкерам, другому байкеру, чтобы он не сам его купил, а как бы он подарок. Тогда его сила удваивается. И все это рассказал. За неделю у меня коробка разошлась на раз-два. Это как раз было перед Новым годом. И это хороший подарок на Новый год. То есть стоит недорого, а эффект офигенный. Он отгоняет всех злых духов, мотоцикл не ломается, сервис не нужен. Чистая экономия бабла. Я понял. Работает и зимой. Род 148 работает и зимой. Такая вот классическая байкерская атмосфера. Тут проходят вечеринки по выходным, тут проходит мотосовет Семена Трофимова в музее Моторитет. Хорошо. Это моторы Харли Дэвидсон. Семер конкретный коллекционер. Это не мое, это твое? Сколько ты лет-то, скажи мне, в теме мотоциклетной? Подожди, Леш, подожди, стой, подожди, не пиши.
Как это не пишу? Я все тебе пишу. Да я... А это другая тема. Ты можешь так. Сколько лет ты в теме? 80-го года. Да? Меня не было. Да, это я уже пришел из армии, будучи абсолютно здоровым, адекватным, значит, за плечами категория А, значит, автошкола, мопеды и, значит, первое мотодвижение умирало, потом пауза. У меня есть фотографии, где в 1996 году в Ленэкспо была выставка, и туда приехали практически все мотоциклисты, продвинутые мотоциклисты города. 1996 год. И было там 16 мотоциклов. На Харлей тут не хватает пару вот таких штук. Дашь погонять? Пока не пришли. Сейчас доллар пока не слетел вниз, надо что-то делать. Временную меру найти. Семен Трофимов, оказывается, прогрессивный человек тоже. И он начал пользоваться этими приколюхами. Итак, Семен. Дорогие друзья, кому лень приехать в музей истории мотоциклов, вы можете посмотреть его прямо не ходя с дивана. Значит, достаточно набрать virgit.ru, то есть виртуальный гид.ру, найти раздел музея и осмотреть этот музей в 3D программе. Успехов, дорогие лентяи. Я с вас спрошу, так вот. Это домашнее задание. Я спрошу, я проверю, видели ли вы что-нибудь или нет. Слушай, а как у тебя жена относится к этому, к твоему увлечению? То есть она тоже, да, понимает, что происходит? Конечно. Слушай, а у тебя жена может разобрать, например, коробку передач? Сцепление? Она не может, да. Двигатель может быть? Она А принцип может работы? разобраться в моих душевных волнениях. Вот из таких кирпичей до революции в Финляндии строились дома. Вот они тут подписные, все очень старые. Значит, и когда в городе Лахти строился музей истории мотоциклов, часть здания разломали. И вот эти кирпичи, их взяли 64 кирпича. Не знаю, почему 64. На них расписался многократный чемпион мира по шоссейно-кольцевым гонкам Джакомо Агастини. И дальше, значит, разместили логотип этого музея. И логотип имеет порядковый номер, то есть каждый кирпич пронумерован. Значит, 2360? Не, ну да, меньше. 2360? Да нет, 60, наверное, просто. 23/60. 23 и 60. Вот видишь, я тоже догоняю быстро в маркировках твоих, если что, зови. Да, это кирпич за номером 23, значит, из 60 возможных. Так вот, кирпич за номером 1 был продан с аукциона за 100 тысяч евро. А когда? 4 года тому назад. А кирпич за номером 23 был подарен мне из уважухи. Нормальная тема, ты не продавай, главное. Так ты работаешь, да? Тут и Наташа же где-то работает, да? Наташа работает офлайн. Ну, как бы, пока ее места нет, но будет. Да? Здесь у нас маркетолог сидит, да. Там дизайнер. Прямо идет так вот круглый год, да, все это продумывание, встречи. Конечно, выставка, это достаточно серьезный проект, поэтому требует постоянной работы над собой. Блин, ничего себе. Нет, бардак? Да, это нормально, это творческий беспорядок. Беспорядок, да. У меня там совсем не лучше. Слушай, прикольно. Нового года. Оргкомитет. Оргкомитет, ты перед депутатами, что ли, выступаешь? Оргкомитет. Да, мы же так называемся. Да понятно, перед кем депутатами? Ты мотоциклист. А мало ли там депутаты сидят? Ты мотоциклисты будешь говорить, там я оргкомитет. Это же организатор, нет, я оргкомитет. Да организатор, ты что ты? Да, это так, даже на камеру могу рассказать. Когда я только устроился сюда работать, рассказывал, собрал друзей, говорю, ребята, я теперь занимаюсь организацией выставки, я руководитель проекта ИМИС. Мне мой товарищ, байкер, говорит, да что ты продюсер, что ли? Я говорю, да какой продюсер, ты что, блин, я организатор проекта, руководитель проекта. Он говорит, это ты девочкам тоже всем будешь долго рассказывать. Я руководитель проекта, продюсер и все, и нормально, все твои. Поэтому да. У меня так автор.
Типа, ну не руководитель проекта, автор проекта, нормально. Ты продюсер. Я продюсер. Ставьте деньги или выберите тип оплаты. Ставьте деньги или нажмите. Сейчас мотоцикл купишь. Ну, планирую. Когда? Не знаю. Планирую, не знаю когда. Да, оплата что ли такая, типа касса? Ничего себе. Круто. Новые технологии. Да, охренеть можно. Сейчас в Харли поедем. Я вот что хотел. Привет. Привет. Я езжу на Харли Дэвидсоне. Я езжу на Харли Дэвидсон. И вместе наклейка мотобратан. И есть эта наклейка чудная. Чудная Отлично, наклейка. да. Что у тебя тут есть? Вот Ударник. Да. У тебя откуда такой? Мне кажется, ему лет очень много, да? Ну, нет. Так, чаптер, Финляндия. Все нужно. Все, я понял, по все делу. по делу, да. Последний раз на мотоцикле ездил. Сколько времени назад? 2 дня назад. 2 дня назад ты где ездил? На Урале, на своем. По городу? Да. Ах ты красавчик. Слушайте, это наш клабхаус, тут у нас вот вытяжка есть, а сигарет еще нет. А где кальян? Кальян где? Кальян мы специально для ветра готовили, но не успели. Да? Ну как всегда. Я понял. Что у тебя позитивно происходит зимой? Вот к Новому году скажи, что позитивного есть? Сигарка, конечно, у меня есть. Сигарка это есть, да? Все самое позитивное, что у меня к Новому году теперь есть. Да? Все остальное вообще мерзость запустения, я вообще... Фестиваль готовишь, бля? Люди ждут. Фестиваль. Они спрашивают тебя, где фестиваль-то? Готовится или нет? Только что был на Имисе. Имис уже готовится. Вообще фестиваль где? Фестиваль еще как готовится. Готовится? Конечно. Не покладая рук? Покладая. Покладая? Ты сейчас положил? А больше ничего не клал? Наши руки не для скуки. Я понял. Да, Аркадий. Вот, кстати, пример фестиваля. Это Аркадий, а это Нюша. А это Цветков, Миша. Фестиваль взял и Нюше подарил подарок, причем под елкой, заметьте. Покажи, что тебе подарили, Нюша. Что тебе фестиваль подарил под елкой? Посмотрим, давай вместе. Что это такое? Так, Что у нас есть? Чай. Чай очень крутой, я его пил уже. Такой же. Кружка. А? Кружка и игрушка. Кружка и игрушка. Все, Нюшка, хрюшка. Ты видел ее просто или нет, скажи мне? Смотри. Ты видел мою запись Я просто? все твои видел, я их коплю, я скоро издам Питер. Смотрите, у нас, во-первых, Питер мотостолица России. Во-вторых, у нас ни хера нет снега. И боюсь, что это 26 числа на Творцовую приезжает Дед Мороз. На чем он, приедет? Сани не катят, всякие снега. Нужен трайк и нужно два колясочника. Я так думаю, что надо как его подбивать. Ты погоду смотрел, там можно и без колясочника проехать нормально. Сейчас люди катаются, я вчера видел. Вот красивее, потому что и коляски-то нехилые. Диавели, еще там что-то слабое. Надо трайк найти, кто посадит дедушку, потому что тема прославит на всю страну точно, а может и дальше. Кинул идею в башне, может быть там они трайки какие-то поковыряют, поспрашивают. Я попробую спросить в соседнем чаптере, потому что там у Алексеевой трайк есть. Может быть ей интересно будет, потому что надо сделать какую-то такую Приколюху. клевую приколюху. И народ туда собрать. Прям Народу собрать, и мототусня приедет. Я случайно захотела. Какое случайно? Ты что меня разводишь-то? Мы тоже тут случайно. Тут все случайные собрались. В Голливуде. Здорово, здорово. Фиксируй, даже не поздороваться. Дэвидсон на самом деле просто организовывается компания Харли Дэвидсон, а он для всех мотоциклистов. Город для всех, кому тема мотоциклизма не безразлична, поэтому приходите все, мы ждем вас всех абсолютно. Всем рады и давайте оттянемся как Ты следует. бухнул, что ли? И бухнем тоже. Ты бухнул сейчас, что ли? Нет уже? Харли Дэвидсон фестиваль абсолютно для всех мотоциклистов, для их друзей, для тех, кому тема мотоциклизма не безразлична. Поэтому приходите все, мы всех вас, конечно же. Фестиваль Харли для всех детей стишок. Фестиваль Харлей для всех детей. Фестиваль Харлей для всех детей. Подписывайтесь на дневник этого чувака, как его. Блин. Ветра. Вот. И приходите на фестиваль Харли Дэвидсон. Если мы народ начнем запускать в 22 часа, то все соберутся в 22:30. Это уже как бы никуда не годится. Вот так они придумывают Харли Дэвидсон Новый год. Вот так это происходит. Кто записывается, во сколько народ запускать. Вот, следовательно, чтобы в 22:00 выпустить
делать. То есть имеешь в виду вступительная часть танцевальная вот такой? Да. Да. То есть я не знаю. Друзья с Краснодара приехали. Привет, Майкоп более точно. Привет. Майкоп, хорошо. Ну да, это тепло. Не напрягайтесь. Мы ненадолго, буквально на одну секунду. Ну, нормально, у нас... Насколько вот этого парня, который тебя с Новым годом поздравлял? Сколько лет ему? Кто? Ну, этому, сколько лет? Не знаю. Да ладно. Такой мистер Кит, блин, вообще к отношению, говорит. Вот этому парню, по-моему, 20, ему 15. Во сколько стрельник приедет? Завтра 12. Это Паша Касаткин. Паша Касаткин гоняет на спортбайках. Супербайк. У них нет болельщиц. Надо. Ты что, болельщица? Девчонки, присоединяйтесь к наш клуб болельщиц, поддерживать шоссейно-кольцевой мотоспорт. Grip Girls. Нам очень нужны фигуристые, выразительные девчонки, блондинки, брюнетки, неважно. Главное, минимум 2 размер и отличная задница. А, Зарыжулька. У тебя есть какой-то позывной свой? Нет. Нет? Зу. Зу, я понял. Все, в общем, рыжая Зу ищет болельщиков. Она организует хэштег. Загорелых. Да? Любви всем желаю побольше. Да, ты побольше пришла. Собираешь тут. В следующем году. Да? А с вами болельщиков-то много едет? Я на вашем месте подумал бы, взял бы автобус. Знаете, с кем? Я рекомендую алко-тусовку нашу питерскую. Они ездят куда угодно. Они всегда будут с вами. Они перепьют любых конкурентов.